Программа называется Hip-Hop Story, брат. Мы начинаем. Блядь. Так, в зеркало, йо. Драпы шалю, трещит по швам, тащит нам пятки по пятам. Хип-хоп хобби ван, минус хлам, это рэп по храм. Там на флан дым из-под панам, доставляет выше, чем совершает риф по нам. Ну-ка по местам, это сука не по нам. Это слово записав, беря очередной плацдарм. Земной шар, новый шрам, так сказать, вселенский шар. Даже в плотном CQB предпочтение калашам. Тук-тук. Похватались за стволы. Было бы неплохо, если бы это поставщик воды. В стразах клоуны блатные. Вам бы только на карты. Знаешь, никогда бы мы не хотели быть как ты. Киевляне, киевские лишь арты. На рошене Карла Маркса заставляют петь жиды. На листе Стиви Джобс о том, что не блять. Конечно, Иисус совсем не нежен. И с мусорами на плацу, и с вольными в манеже. Мы ходим между, город мой зимой заснежен. В кармане крэшер, мы представляем экшен. Не бойтесь, пацаны, это обычная лачуга. А может быть, на слово уже на кассете. Кассет против косметики. Два слова, три смысла. Пока луна зависла, как блиновиста. Я белый как Стив и такой же чистый. Один на пасеке, праздник урочистый. Кто-то говорил, что дружба никуда не денется. Но опять пять на троих не делится. Сидим в Крыму на камнях. У нас тут месиво после егермейстера. Слетаем как самолет гейзера. Напором гейзера дымим под бит деним, как мастера. Мусора, не надо лезть сюда. Можно попасть на горы из-за мизера. И неизвестно, что в прикупе. Вы просто вкури, выкури. И выкупи, Вася. Потом и выкупи.